Мы мониторим сеть, вы нам даете информацию, выставляете на своих сайтах. Я вам хочу сказать, я вам объявлял, говорил, когда мы обсуждали реформу в этом зале, я вот на этой трибуне стоял и объяснял, я говорил, что очень жесткие условия договоров с перевозчиками. И вот я вам должен сказать, что три нарушения на маршруте, и извините, будем разрывать договора аренды. Сегодня уже по некоторым перевозчикам Составлены акты, то есть по одному нарушению уже есть. Именно работа в вечернее время. Был у нас в субботу действительно срыв. И мы, естественно, отреагируем адекватно на этот срыв. Я вам обещаю, что в вечернее время мы в городе порядок наведем. У нас до достаточно полномочий, у нас достаточно тех условий, которые прописаны в договорах. Мы в вечернее время, повторяю, порядок наведем. И по центральному маршруту в ближайшее время, я думаю, что мы все это дело... Рішимо і інвестиції в транспортну мережу пойдуть. Чи планується якісь нововведення, коли там до 9 години один тариф, після дев'ятої інший, щоб було економічно доцільно працювати? пропонують розсмотрення. Ми стоїмо чітко на тому, що ми пока тарифу пересматривать не будемо. Тарифи будуть. Прийти. Я думаю, що ми обізпічимо перевозку людей, пасажирів в вечерні при приїх тариф.